Спасибо лидеру Игнату, как морпеху и солдату, за то, что нам он помогает, пусть Бог его благословляет. Ура! Давай, Игнат, садись. Ура! Ура! Так, это мы вам. Ульяна, иди сюда. Благодарим и сердечно просим. Кроме Игната у нас есть еще один замечательный лидер, это Лена. Лена, она на самом деле очень хороший человек, и мы все ее очень любим. Она всегда такая активная, всегда нам помогает, заботится о нас. Видно, что она, ей нравится это, что она делает это с большим удовольствием. И тоже попросим ее сюда выйти. Спасибо за Елену Богу, она для нас подмога. Бог ее благословляет и через нее мир изменяет. Давай. Неправильно. Присаживайся. Ура! Лена, это также тебе грамота и цветы. Лена. В этой сценке мы хотим показать, что Бог дает Юле силы сражаться с искушением. Какое ожидать мне наставление моей подруги в ее тяжелой ситуации? Много замыслов на сердце человека, но остается определенное Богом. Ой, нет, оно к ней совсем не подходит, даже к ее проблеме. Есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их – путь к смерти. Ой, да точно нет, только не это. Оно ей никак не поможет и ничему не научит. На пути правды жизнь, и на стезе ее нет смерти. Ой, ангелок, не ври. На этом пути так много всяких трудностей. Путь Господень – твердыня для непорочного, и страх для делающего беззаконие. О, ведь это то, что нужно для нее. Вот я и напишу ей последнее. Морпехи, подъем! На выход все, быстро строиться. Прошло 10 минут. Всем на обед. Смысл в том, что характерная черта нашего Вити – это то, что он правильно ставит приоритеты в жизни. Дорогие друзья, вот и закончится сегодня вечер. Этот печальный вечер, последний день. Мы оставим друзей, мы оставим детей, мы оставим у нас отряд. осталась еще одна команда. Но эти цветы, которые были Витя, вручены мне, Александр. были вручены Елене, они останутся на Пожалуйста, всю жизнь. В нашем сердце. И не только в сердце Васи. Это благодарственное письмо. Я его никогда не порву. Я хочу поблагодарить всех и участников лагеря, особенно лидерей, директора, координатора, пастора церкви, за то, что я уж это не ожидал, что я здесь буду находиться. Но Господь, Он простер свою руку милости, и я могу здесь находиться, я славлю Бога. Благодарю Его за эту чудесную возможность побыть здесь, пообщаться, подкрепиться в духовное состояние, что Он дарует эту радость для наших сердца, что мы можем вновь и вновь прославлять имя Господа нашего.
и благодарить Его за то, что Он пострадал, за то, что Он простил нас, наши грехи, наши неправильные поступки какие-то, где мы ошибаемся, Он всегда прощает нас. Я хочу еще раз поблагодарить наших лидерей, особенно наша отрада Юлю и Витю, за то, что они как бы нас наставляли, за то, что они как бы научали нас, как правильно поступать в жизни нашей, наставляли на дальнейший путь нашей жизни. Благодарность вам всем. Пусть Господь вас благословит. Просто замечательно все было. Спасибо также нашему замечательному координатору, спасибо нашим лидерам, все было классно. Спасибо также за эти библейские уроки, потому что эти библейские уроки очень важны в нашей жизни. Они просто очень много принесли полезного в мою жизнь. Ну все. Всем спасибо. Спасибо. Нет, ладно. Спасибо еще поварам. Всегда была вкусная еда. Просили добавки всегда. Вот. Ну, наверное, все. Кораблик бумажный, Переплыть океан, где шумел ураган. Кругом были бури, другие тонули, но он доверял Богу жизни штурвал. И пусть знает каждый, что даже бумажный все бури пройдет, если Бог поведет. штурвал Божий намного надежней, чем груда металла на дне океана. Хей, доверяем путь Христу, доверяем путь, хей, начинаем путь с Христом, начинаем путь, хей, доверяем путь Христу, доверяем путь, хей, начинаем путь с Христом, начинаем путь. Нам руки. Руки, чтобы строить. Руки, чтобы любить. Руки, чтобы помогать. Руки, чтобы защищать. Но человек сделал все по-другому. Руки, которые строили, стали разрушать. Руки, которые любили, стали ненавидеть. Руки, которые помогали, стали равнодушными. Руки, которые защищали, стали убивать. И тогда Бог посмотрел на свое творение и протянул миру свои руки. Но люди прибили эти руки ко кресту и сказали: «Останься там». Но он не остался. Он воскрес. И сейчас Бог ходит по улицам наших городов и протягивает миру свои пронзенные руки. Что выберешь ты? Попробуешь не видеть, не слышать, или отдашь ему свое сердце? Перед тобою выбор. Руки. Бог дал нам руки. И если во время этой молитвы кто-то опять, я буду опять выйдет сюда, я буду рад вместе с вами молиться.
Тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава, слава Тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава, слава Тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава Тебе, вся слава Тебе, мой Бог, мой Бог. Дух Святой, прикоснись ко мне своим теплом. Дух Святой, освети мой разум своим лучом. Наполняй мое сердце Божьей добротой. Дай испить мне Твоей воды живой. Аллилуйя, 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 слава, слава Тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава, слава Тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава, слава Тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава Тебе, вся слава Тебе, мой Бог, мой Бог. Мы сегодня благодарим Бога за то, что Он есть наш Спаситель. И мы сейчас молились молитвой покаяния за тех детей, которые сегодня решили еще войти в вот эту победу Божью. Слава нашему Богу! Он жив. И сейчас мы будем молиться вот за этих ребят, которые хотят, чтобы сегодня Господь, Он прикоснулся к ним, наполнил их своей благодатью, и пришла вот эта окончательная победа над грехом в их жизни. Они, может быть, уже приходили к Богу, они молились молитвой покаяния, но вот эти какие-то склонности есть еще в их жизни. И давайте все вместе просто призовем силу Божью, победу Божью. Во имя Иисуса разрушим все дела дьявола в их жизни, чтобы они могли действительно жить жизнью радости и победы перед Господом. Наш дорогой любящий Господь, вечных проблем, кто страдает Он, во имя Иисуса. Во имя Иисуса я прошу Тебя, Дух Святой, соверши это исцеление. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса я приказываю кровеносной системе прийти в нормальное состояние. Во имя Иисуса я приказываю всем болезням, которые сегодня есть в этом теле, уйти во имя Иисуса, потому что Бог Христос, который исцеляющий. Аллилуйя Тебе, аллилуйя Тебе. И в этот час я призываю исцеляющую силу крови Иисуса Христа. И сегодня призываю Твое благословение. Господи, дай Господи руки. Будь Господи за здоровье, чтобы это было восстановлено. Господи, Христа, ну и прежде чем начнется еще наша основная часть, на которой многие еще ждут, наше видео, давайте поблагодарим еще главнокомандующего, это нашего Господа, за этот лагерь, за эту проведенную неделю, за хорошую погоду, за все то хорошее, что мы здесь имели. Поэтому давайте поднимемся и скажем спасибо Богу еще один раз в этом лагере, все вместе так дружно. Наш дорогой Господь, мы благодарим Тебя за то, что на протяжении этой недели мы были под Твоей охраной, под Твоим благословением, Господь. Мы благодарим Тебя за эту прекрасную погоду, которую Ты даровал для нас.
Благодарим Тебя за прекрасную пищу, которую мы имели, Господи, за здоровье, за наших лидеров, Господи, которых Ты расположил их вместе сердца, за их жертвенность, Господь мой. Благодарим Тебя за церковь, которая молилась, которая разрушала эти духовные твердыни в этом мире, и мы могли проводить спокойно время на этом месте, Господь. Спасибо Тебе за все, за каждого, кто принимал участие, кто жертвовал, кто каким-то образом помогал для того, чтобы на этом месте мы могли иметь все необходимое. Господи, выражаем Тебе огромную благодарность, говорим Тебе от всей нашей души, Господь, спасибо за Твою заботу о нас, за Твою победу, и верим, что в дальнейшем милость Твоя будет над нами. Тебе хвала. Аминь.